За зверненням мешканців висвітлюємо одну із проблем, котра зараз існує у нашому місті. Це перехрестя вулиці Вербовецького та Орджонікідзе. Ремонтні роботи на цьому перехресті тривають вже майже місяць. І як бачимо, зараз робочий день, четверг, на місці немає жодного з працівників. Ну, ми, як жителі цього мікрорайону, живемо в цьому домі, діти, сусіди у нас з дітьми очень. Дуже... ну, возмущены, это мягко говоря, прокладкой коммуникации каких-то вот лет. Спортивный комплекс есть, два детских садика, 15-я школа, детская поликлиника, ну, институт я уже даже не беру. Высотные дома, вон дома, целый микрорайон. И все люди вынуждены ходить здесь. И это в последнее время становится просто небезопасно, даже опасно. Потому что здесь вырыты какие-то куски вручную, вообще похожие на могилы. Ни ограждений нет. Перекрыто дорожное движение. Машины ездят, как хотят. Здесь мамы с колясками, мы с детьми в школу ходим. Ну пользоваться территорией невозможно. Это все длится просто больше месяца уже. Подходить к исполнителям бесполезно, потому что их ну нету. Вот обычный рабочий день здесь никого нету. Это ну час в день это максимум, что здесь происходит. Ну терпения нет и Кому обращаться непонятно. В центре города фонтанчики, аллейку делают. Это все замечательно. А на окраинах тоже живут люди. Поэтому как бы хотели, чтобы нами тоже власти как-то занимались. Хоть немного. Где наш депутат, имени которого мы не знаем. Ну, где вообще ЖКХ, где, ну, где город. Любой житель города скажет, что так быть не должно. Асфальтное покрытие, я 100% уверен, здесь не восстановится. Мало того, что он разрушается естественным путем. Здесь еще 2-3 человека буквально проживающие. И испортит жизнь сотням окружающих жителей. То есть вручную ломаем. Мало того, что естественно мы еще вручную себе тротуары ломаем. Вот, грязище, дожди. Ну то есть в наше непростое время еще мы сами себе усложняем жизнь. Должны быть какие-то контролирующие органы, какие-то ТУ технические умовы на производство работы. Это же городская канализация. Дом себе засыпь хоть песком, хоть что хочешь. Ну, людям жить не мешайте. Вот газочка, срубить мне дорогу. Отже, як бачимо, неконтрольований безлад продовжує створювати суттєві перешкоди мешканцям, котрі проживають ось в цьому районі. Сподіваємося, що відповідні служби будуть вживати необхідних заходів для того, щоб виконувати свою роботу більш професійно та оперативно, щоб не створювати незручності мешканцям міста. Ми і надалі будемо висвітлювати проблеми, котрі вас хвилюють. Тож звертайтеся, і ми обов'язково висвітлимо ваш погляд.